Доброе утро, народ Божий! Сегодня новый день, новая милость Божья. Вот, сегодня мы по-новому смотрим на все, по-новому все воспринимаем, потому что Бог творит все новое. И мы в это утро вот собрались с братьями, чтобы пообщаться, помолиться и поделиться планами, вот как достигать спасением, как достигать Евангелия в наших детей. Мы вот много говорим о проповеди Евангелия для, вообще для людей, мы говорим о проповеди Евангелия для военных, в частности, вот в последнее время много говорим. Вот. И у нас есть очень большая категория душ, драгоценных душ, вот, которые являются даром Божьим, вот. И Бог их также хочет достичь евангелием, чтобы они стали не только детьми нашими, но и детьми Божьими. Потому что это будущее нашей страны, это будущее церкви, это понятно. Потому что как мы сегодня воспитаем наших детей, такими будет, такой будет наша страна в ближайшем будущем. Вот. И слово Божье говорит вот, в Евангелии Марка, мы читаем в 10 главе что ученики не допускали приносящих детей к Иисусу. Увидев то, Иисус вознегодовал и сказал им, пустите детей приходить ко мне и не препятствуйте им, ибо таковых есть Царствие Божье. И хоть э, Слово Божие нас предупреждает не прибавлять, не убавлять, но я бы добавил, что э, и это, ну, таковых есть будущее нашей страны, таковых есть будущее нашей церкви. Вот. Поэтому давайте помолимся благословим это общение, благословим, попросим благословения Господа, чтобы Он даровал нам мудрость. Вот. и поделимся тем, как, как мы достигаем наших детей, как мы проповедуем нашим детям, как мы свидетельствуем нашим детям, чтобы любовь Божья касалась их сердец. Отец наш Небесный, во имя Иисуса Христа мы благодарим Тебя за это утро. За грядущий день, Господи, за дыхание жизни, за Твое устройство обеспечения, за Твой план для нашей жизни, благодарим. Благодарим Тебя за все, что Ты нам приготовил. Ты от начала знаешь, что будет в конце. И у Тебя есть для нас все обеспечение, и для этого утреннего общения, и для продолжения этого дня, Господи. Ты знаешь все наши планы и желания, Господи. И мы, Господи, хотим увидеть Твое решение, Твою славу и Твои чудеса чтобы наши сердца радовались о тебе, а наши уста прославляли Твое святое имя. Благослови нас, Господи Боже, и веди так, как хочешь ты, во имя Иисуса Христа. Аминь. Аминь. И вот с нами тут присутствует брат Павел. Он ответственный за служение, за детское служение, за служение детям и подросткам в Харьковской области. Вот, на нем очень большая ответственность, вот, он это понимает, он это осознает, и он э, делает все возможное для того, чтобы это служение эффективно совершалось во славу Господа Иисуса Христа. Вот. И Паш, ну, ты сам расскажи вот о вашем служении, о том, как вы это делаете и какие у вас вот результаты, какие планы у вас. Всех витаю. Доброго ранку всім. І так, я займаюся дітьми-підлітками і в нас в церкві, і в Харківській області. От, і зараз те, що стосується нашої церкви, то в нас проводяться клуб, дитячі клуби, дитячі табори літом. От, є недільна школа, і ми бачимо в цьому дуже великий позитивний такий характер. Того, що ми цим займаємось, тому що, от у мене дружина, вона в підлітковому віці, вона з невіруючій сім'ї, вона прийшла якраз таки до Бога через таке служіння. Mm -hmm. І зараз воно, знаєте, для нас воно ну дуже близьке, тому що я кажу, якби ти не покаялась, то ми не зустрілися. No, <laughs> дід... да. <laughs> так, так, святов... Бо раніше для мене діти, це щось було таке. Ну, ну там діти вони там граються, от але ну, останнім часом, останні роки я. Коли вже почав мати своїх дітей, я зрозумів, наскільки важливо це служіння. І те, що ви читали, що Ісус сказав пустіть дітей. Нехай так. вони приходять. І я недавно був на одній конференції, і там така думка, я чув, що діти вони мають просто право також на спасіння так. в своєму віці, так. як і дорослі. І якщо ми не, і не будемо їм проповідувати на їхній мові, так, так би мовити, тому що ну, і їм просто сьогодні там. Слухати проповідь просто десь щось вони не зрозуміють, десь щось зрозуміють. Але коли ми на їхній мові до них через ігри, через вивчення Біблії на їхньому рівні доносимо їм істину, ну вони розуміють і можуть мати право на спасіння. І також в області моя, моє бажання серця мого і команди моєї, щоб в кожній церкві в нашій області. Було дитяче служіння, було підліткове служіння, щоб були дитячі дитячий простір, дитячі клуби. Тому що ми, коли у нас зараз приходять 60% невіруючих дітей до mm -hmm. це. Ось брат Сергій відповідальний за Клинове. Він у них зараз починають приходити 100% невіруючих дітей, 90-100%. Тобто, взагалі повністю діти, які з невіруючих сімей нічого не, ну, не знають про Бога. От, і це надихає, тому що у нас бувають такі ситуації, що діти приходять, і ми думаємо, що він хлопець був, він постійно приходив і в Лего грав. Uh -huh. Там Лего грає, всі там займаються, чимось він там грає собі в Лего. І ми думали, що ну, ну класний він такий хлопчик. От. Але потім просто він одного разу приходить до моєї дружини і каже: То це ж Ісус все бачить, то Він же великий Бог. І ти думаєш, дитина сидить там, грає в Лего, з сім'ї, а, а він просто такі речі каже, то тобто він слухає, і вони е, оце, ну, можуть приймати Боже Слово. І це мене дуже надихає, і мені хотілося б, щоб от, е, в кожній церкві, не тільки в області нашій, взагалі в кожній церкві, щоб е, було це служіння. І от е, сьогодні ми поїдемо також відкривати дитячий простір, дитячий клуб в Клинове. От, я думаю, брат Сергій розповість Слава. більше про е, це служіння. Так, я почув, що це не тільки, о, я вже перейшов на українську, це не тільки відповідальність, а це твоє бажання і це, мабуть, от мрія, щоб діти були всі спасені. Так, от і, і щоб і... вони всі були з Христом. Так додам, що у нас навіть в команді в нашій, от церковні, те, що ми займаємось, у нас команда це ну, відсотків 90 молодь. Підлітки навіть є. Ага. Тобто навіть підлітки є, і вони Богу. служать, і ми бачимо, як Бог змінює їхні серця. Тому що в нашій команді теж ну приблизно може половина команди. Це люди з невіруючих сімей прийшли до нас. І вони через це, через це служіння, вони прийшли до нас. І сьогодні моє серце раді вони допомагають тепер нам іншим дітям доносити це слово Богу. І, це ну просто дуже... моє серце. Це дуже потужно, і от Сергій. Тобто ця волна благодаті сьогодні котить до вас. Амінь. І ви готові приймати все це Боже благословіння. І от наскільки ви відкриті до цього? Я вітаю вас, всіх приветствую вас, дорогі браті, сыстры. Я ще раз хочу представиться, може хто не знає, мене зовут Сергій. Я являюсь ответственным служення в Клиновом. И как Павел уже сказал сегодня мы едем проводить детский лагерь, который вновь образовавшийся лагерь, благодаря братьям, которые пожертвовали спортивный инвентарь, который мы установили, мы увидели благословение в этом. Детям это очень нравится. И решили, сделали съездной, к нам приехал Павел со своей семьей, и знаете, это так как-то Бог устроил все, знаете, как бы ответил на нашу молитву. Сразу на следующий день мы уже получили откровение от Господа, что да, здесь будет лагерь, все поддержали нас. И как мы все понимаем, что дети, это желание моего сердца, знаете, в детей вкладывать. Да, мы служим людям, служим вдовам, служим старшему поколению, как бы, но... Знаете, в приоритете мы видим детей, потому что дети, это я сам отец, мы с моей супругой Натальей воспитываем сына. И знаете, порой иногда бывает так тяжело. И знаете, мы этому ребенку даем все, даем любовь, он молится вместе с нами, он славит Господа с нами, он всегда у нас присутствует на собраниях, и вы знаете, многого этого нету у детей. Многого нету. Знаете, мы не знаем в каких тяжелых они семьях живут, но вы знаете, мы видим это в их глазах. Мы видим это в детских улыбках, в детских глазах, в детском поведении. И знаете, нас к этому призывает Господь, чтобы мы служили этим деткам, знаете, осторожно, чтобы, знаете, немного, ну, как э, говорится, чтобы отпустить голодными, знаете, и мы делаем какие-то развлекательные игры. Я смотрю, дети тянутся, дети приходят. Наташенька, у меня осторожненько, знаете, говорит о Боге, говорит, ты что, не ругайся там, или так делать нельзя, на тебя же Бог смотрит. И знаете, дети, которые не слышали об этом, и у меня порой слезы наворачиваются, и я понимаю, насколько в трудных семьях они живут, там, где не говорят о Боге, там, где нет благословения, нет Его Слова, нет пищи духовной. И мы Христос хотим, мы, ответом, да? мы хотим служить, да, мы хотим и просим вас, братья и сестры, молитесь за каждое служение. Слава Богу за брата Павла. Это благословение для нас, который приехал к нам в гости, поддержал, поддержал духовно, материально, физически, знаете, э, сели за круглый стол, попили чай, обговорили какие-то детали и вы знаете, сегодня уже будет лагерь. Вот буквально 2-3 дня назад об этом только мы молились. Знаете, а здесь уже у нас лагерь сегодня и молим, молимся об устройстве, хотим этого устройства, хотим благословения и просим вас тоже молитесь. Благословляйте по возможности, помогайте и знайте, что дети это наше будущее. Да, слава Богу. Слава То есть Господу. Христос вот, во все времена, во всех обстоятельствах, Он является ответом на все наши нужды. В том числе на нужды наших детей. То есть, ну, вот, у нас сейчас мы, страна проходит да, через испытания, и многие родители там ну, где-то в растерянности, может быть, э, в отчаянии. Но когда дети приходят, окунаются в Божье присутствие, они понимают, что жизнь продолжается, а есть надежда. Да. Ну тогда, брат Сергей, помолись. Благослови это служение вот, сегодняшнее, чтобы у вас все прошло наилучшим образом. И чтобы любого Божья касалась сердца детей. Отец наш и Бог наш, мы славим Тебя, мы величаем Твое святое имя, Господь. И мы молим Тебя, Господь, о наших детках, Господь, о нашем служении им, Господь. О сегодняшнем празднике мы молим Тебя, чтобы Ты поставил свое крыло, Господь. Окутал нас своей охраной защитой, Господь. Над каждой ситуацией, Господь, пребывай с нами, мы молим Тебя, Господь, о пополнении нашей, нашей общины, Господь, в детском служении, Господь. Прилагай спасаемых, Господь, деток, говори через наши уста к этим деткам, Господь, действуй через нас, Господь, мы отдаемся в Твои святые руки, Господь, мы также. Благословляем Твоим именем каждого отдельного ребенка, имя, Господь, Господь, Господь да. кто будет на этом празднике присутствовать, Господь, да. Ты знаешь всех по имени, Господь, да. Ты знаешь все их нужды и необходимости. Да, Господь, Господь ты говори ты через нас, делай через нас, Господь, на да. все Твоя воля и на все Твое Господь благословение. За все тебе слава, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. І, скажемо нашу молитву, благодать Господа нашого Ісуса Христа. І любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.